Зібралися сьогодні в нас яке число? 20. 20 квітня 24-го року. Вирішили виїхати на природу. Подстава, Паша. Ще раз. Подстава, говори. Поясни на камеру. Ладно, не будем. Не будемо. будемо. вітя сподівався їхати на Чугуїв, а виявилось, що ми їдемо в іншому напрямку. Приїхали в Геніївку. Зупинка Геніївка. Приїхали. хто на моїх відео. Це місце вже не перше. Ну, тут без коментарів. Это места моей юности, молодости. Мы вместе с моей Викой, с моей женой здесь проводили время частенько в компании друзей. Приезжали до остановки, до электрички, здесь минут 50 пешком шли и отдыхали. Кто что там, костер, кто рыбачил. Но самое главное это было получить вот эти эмоции, отдохнуть и привести эти эмоции домой. Частенько здесь бывает. Отдых начался. Работа кипит. Каждый занят своим делом. Ну, естественно, кроме меня. Костер... Необыкновенный за него отвечает Виктор. Он горит и будут очень вкусные шашлыки из такого мяса. Вот как, какой прекрасный огонек! Константин проведет с нами беседу потом. В общем, у всех своя работа. А в лесу поют птицы. Течет спокойно река, продолжается жизнь, и у нас все прекрасно. Через мост едет электричка. Она шумит, победно проехала и поехала по своим делам. А красота как была, так и осталась. И все трудятся, все работают над нашим обедом, который будет необыкновенно вкусным. Он уже готовится. Это надо заснять. Все болтают. Один Митя трудится. Он кострун несет бревно. Пошел в лес, раздобыл, спилил. И теперь делает настоящий мангал. Митя Сруженик, он спасет нас от голодной смерти. этого мяса аж слюни текут кто-то ходит там под мостом мабуть Ой, а там такие красивые места где рыбу ловят вот мы ходили вот все такие озера там такое спокойствие. Сейчас трохи перекусить. Юль, можно попросить на секундочку да, сделать Что там Костя фоткает у нас? Вот а, этот красоту. Фоткает он. Вин. Ой, Все? Все? не знаю что там, но лук да. очень вкусный. Ок, хочет после Давайте. Минув час, збираємось їхати в смійок. Ось до чого призводить необережне поводження з Вогнем? Заїхали в Зміїв, Кто там за нами. Просимо, спитаємо, де тут найсмачніша кава, так, так? А де ж таке нам, нам дадуть таку інформацію? А ми знаємо де. Вона в центрі міста. Їдемо в центр. Електричка на Київ, Вітя, кажеш, де? так? Ну що, поїдемо в Київ. Хотілося б на южну життя. Ой, давно я в Києві не був. Через Ослову. Коротше, поїхали ми. Поїхали.